Сегодня расскажем, как сделать чесночно-масляный компресс. Он поможет в период простудных заболеваний, а также от других болезней. Необходимо головку крупного крепкого чеснока очистить и все дольки пропустить через чеснокодавку. Далее берем несоленое растопленное сливочное масло, горячее. Его необходимо размешать с чесноком в пропорции 1 к 1. Такой компресс отлично поможет вылечить кашель, простуду, ОРВИ, укрепит иммунитет и избавит от многих болезненных ощущений. Чеснок облегчает боль в суставах. Показан при остеоартрите коленного, тазобедренного суставов, остеохондрозе позвоночника. Перед применением любого народного средства обязательно проконсультируйтесь со своим лечащим врачом. И это средство не исключение.